холодную пору грипп и простуда очень частые явления. Чтобы облегчить симптомы болезни, мы привыкли пользоваться аптечными препаратами. Конечно, таблетки от боли в горле и кашле действуют, но при этом они содержат множество лишних химических веществ, которые совсем не нужны твоему организму. Сегодня ты узнаешь, как сделать в домашних условиях чудесные таблетки, помогающие при кашле и снимающие боль в горле. При этом состоять они будут только из натуральных продуктов. Тебе понадобится 1 стакан сахара, половина стакана воды, 1 столовая ложка лимонного сока, 1 столовая ложка меда, половина чайной ложки молотого имбиря, 1/4 чайной ложки молотой гвоздики. Берем небольшой сотейник, выложи сахарный песок, влей в сотейник воду, выдави в сотейник сок лимона, добавь в сотейник мед. Берем молотый имбирь, выкладывай молотую гвоздику. Дождись, пока смесь начнет медленно кипеть. Убавь огонь до среднего. Карамель загустеет и приобретет темный темно-янтарный цвет или цвет чая. При помощи ложки или плотного конверта из бумаги для выпечки вылей карамель на выстеленную бумагу небольшими кружочками. Когда леденцы от кашля своими руками остынут, посыпь их сахарной пудрой. Переложи в коробочку. Леденцы получаются натуральными, безвредными, при этом вещества в их составе хорошо снимают неприятные симптомы заболеваний. Идеальное лекарство для детей. Готовь такие конфеты с лечебным эффектом, как только кто-то в семье почувствует недомогание. Поделись этой полезной информацией со своими близкими и друзьями. А на этом все. Ставьте лайк, если понравилось видео, и не забудьте подписаться на канал, чтобы не пропустить новые видео.